В народе ее называют «красная зона». В Именской колонии отбывают наказание бывшие сотрудники правоохранительных органов. О том, что происходит за ее стенами, ходят легенды. Туда ранее никогда не пускали журналистов, но это было раньше. Секретные материалы первыми проникли на знаменитую красную зону. Как сидят и как проводят свой досуг в колонии бывшие полицейские, судьи и прокуроры. Осужденные за убийство, разбой, изнасилование, воровство и даже сепаратизм. Когда-то все это произошло. Якобы я охранял референдум, которого не существует. Чем занимаются бывшие стражи порядка и какое подпольное производство нашли наши журналисты в Менской колонии, вы увидите, это первыми. Менская колония номер 91, Черниговская область. Здесь отбывают наказание те, кто когда-то следил за соблюдением закона и порядка. Именно здесь мотали срок все участники по делу Гангадзе. Дорогие мои, тут нема всего злочин. Известный судья Калядун Сварыч. Засеивать кабель... новый кабинет, когда приходят. Кто купиками, кто гривнями, кто долларами. и нынешний генпрокурор Юрий Луценко. Тут по сей день сидят вородиевские насильники. Менская колония – одна из самых закрытых для прессы. Попали мы сюда не с первого раза. Ну, поки что на территории становится главное Мы не имеем права вас сейчас запускать но в команде с помощницей народного депутата. Со второй попытки нам все-таки удалось проникнуть на так называемую «красную зону». <звы> Заключенные в этой колонии отличаются дерзостью. Мы, но... Если платили, мы бы не против, мы бы брали. Я могу еще там счет назвать кинетиком. А, обязательно. Им позволено ходить в гражданской одежде и без нашивок. А вам форму Да, конечно, Ну, я и плюс еще работаю на производстве. Они имеют неограниченный доступ к интернету. Закрытая база, закрытая система. У вас, как бы, я вижу по истории из трех компьютеров, которые включены, то есть заходится все, куда захочется. Вот и все. Есть ссылки на сайте, по которым переход осуществляется, правильно? Человек мог зайти нечаянно, случайно ВКонтакте. В этой колонии, наверное, единственной в Украине. У большинства заключенных нет претензий к администрации. Это Сергей. Он отбывает наказание за сепаратизм. Служил в батальоне Восток. Я вину всю полностью вызнал. Ну, то, то, что я, ну, как правильно сказать, ну, за свое содеянное. Как и все зеки он хочет побыстрее освободиться. И жалуется, что условно-досрочно его не отпустили. Здесь, как правило, льготы мы не проходим. Никакие льготы. Но нам их -то, ну, просто рубают. Чтобы пройти УДО, нужно либо много работать... Я по собственному желанию работал... На, газоту, на заготовке дров на баню. Они сказали, то есть это не та работа, я должен на производстве работать. Это сам лично начальник на комиссии говорил. Либо заплатить. Выходят здесь только те, кто платит. Вот кто ремонт делает, те, кто платят. Заработная плата за работу здесь, как и в других колониях, мизерная. 16 гривен. В месяц. Да. Но такие условия здесь не для всех. Мы не те люди, кого можно принудить. Из 279 заключенных работает на швейном производстве около 55. Есть здесь и те, кто убирает, пилит дрова, работает на кухне или в библиотеке. Но есть в Менской колонии и другой вид деятельности, который администрация тщательно старалась скрыть. Ну, давайте Хорошо, посмотрим. Что для кого делать, для частников. Нарды Корабли, шкатулки, хлебницы, изделия для церкви и прочее делают в этом цеху. Замначальник колонии уверяет нас, что с 1 ноября этот цех не работает. А сейчас он не работает, работал до 1 числа. Ну вот журнал, записи в котором говорят об обратном. Последний выход на работу датирован 19 ноября. О 19. Интересно, платят ли заключенным за нелегальный труд? И сколько зарабатывает начальство колонии на этих частных заказах? Уже на следующей неделе мы покажем вам, чем занимаются те, кто не работает в Минской колонии. Я пишу повидание, что если освободюсь, что дать Бог здоровья, то публикую диктные. Как отбывают наказание те, кто якобы охранял референдум в Занецкой области. когда вот это все это произошло, якобы я охранял Референдум. которого не существует. И какие пытки ждут неугодных системе? За что вы Чего электроприлады и Мы покажем это уже в понедельник на канале 1 плюс 1 сразу после ТСН. Не пропустите, будет скандал.